Александр Сергеевич Пушкин. Сказка от золотой рыбки. Жили-были старух со столихой. Однажды старик пошел на рыбалку и поймал золотую рыбку. А золотая рыбка говорит: отпусти меня, отпусти. Твое желание я исполню. Старик говорит: ступай к себе с Богом, ничего мне не надо. Отпустил золотую рыбку и пошел домой. Рассказал старухе, что с ним приключилось. Старуха его ругает: воротись к рыбке и скажи: нам нужна новая изба, а не эта. Наша изба-то совсем грязная стала. Пришел он к синему морю и сказал: золотая рыбка, приплыла золотая рыбка. И говорит: что тебе надо, старче? Он говорит: старуха меня заблуднила, надо ей новую избу, ее-то изба совсем грязная. Ступай себе, ступай, будет тебе новая изба. Старик пошел, вернулся домой, а вместо этой была новая изба. Старуха увидела старика и говорит, и опять его ругает: воротись к рыбке и скажи: не хочу быть я крестьянкой, хочу быть дворянкой. Старик воротился к синему морю и говорит: золотая рыбка, приплыви сюда. Золотая рыбка приплыла и говорит: что тебе надо, старче? Он говорит: старуха меня заблудила, она не хочет быть крестьянкой, хочет быть дворянкой. Потом старик воротился, и там вместо крестьянки сидит дворянка, вокруг ее слуги. Потом увидела старуха старика и опять говорит: не хочу быть я дворянкой, хочу быть царицей. Потом старик воротился к синему морю и говорит: рыбка, приплыви сюда, пожалуйста. Рыбка приплыла и говорит: что тебе надо на этот раз, старче? Она говорит: старуха меня заблудила, не хочет быть дворянкой, хочет быть царицей. И ступай себе с Богом, исполни твое желание. Старик воротился домой, а там вместо дворянки сидит царица на большом высоком троне, и вокруг ее стражи. И потом увидела она старика и говорит: воротись к рыбке и скажи: не хочу быть я царицей, хочу морской владычицей, и чтобы рыбка мне сама служила. Воротился к рыбке и говорит: рыбка, приплыви сюда, пожалуйста. Рыбка приплыла, говорит: моя старуха опять меня заблудила, хочет быть морской владычицей, и чтобы ты ей сама служила. Рыбка ничего не сказала, только махнула хвостиком и уплыла. Воротился старик домой, а там вокруг крыльца сидит старуха и рядом с разбитым корытом. Вот и сказки, конечно. Кто слушал, молодец. Александр Сергеевич Пушкин. У лукоморья дуб зеленый, у лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе дом. Там днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом, идет направо, песень заводит,
идет налево, сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветях сидит. Там, где невидимые дорожки, там следы невидимых зверей. Там избушка на курьих ножках стоит, без окон, без дверей. Александр Сергеевич Пушкин. Борис Годунов. Еще одно последнее сказание, и летопись окончена моя. Исполнен долг, завещанный от Бога, мне грешному. Недаром многих лет свидетелем Господь меня поставил и книжному искусству вразумил. Когда-нибудь монах трудолюбивый найдет мой труд усердный, безымянный. Засветит он, как я, свою лампаду, и пыль веков от хартий оттряхнув, правдивые сказания перепишет, доведают потомки православных земли родной минувшую судьбу. Своих царей великих поминают за их труды, за славу, за добро, а за грехи, за темные деяния Спасителя смиренно умоляют. Меня зовут Булкина Милана, я воспитанница детского садика «Искорка». Мне 6 лет. Я Булкина Авелина. Я учусь в 17-й школе, в 1 классе. Меня зовут Михаил Константинович Булкин. Я отец этих замечательных детей. Всех поздравляю с Днем русского языка, а также с 222-летием Александра Сергеевича Пушкина. Всем желаю много читать и знать таких прославленных поэтов, как Александр Сергеевич. Александр Сергеевич Пушкин. Сказка о царе Салтане. 3 девицы под окном пряли поздно вечерком. «Кабы я была царица, — говорит одна девица, — то на весь крещеный мир приготовила б я пир. Кабы я была царица, — говорит ее сестрица, — то на весь бы мир одна наткала я полотна. Кабы я была царица, — третья молвила девица, — я б для батюшки царя родила богатыря. Только вымолвить успела, дверь тихонько заскрипела, и в светлицу входит царь, стороны той государь. Во все время разговора он стоял позади забора, речь последней по всему полюбилась ему. Сказка о медведихе, неоконченная сказка. Как весенней теплую порою, из-под утренней белой зорюшки, что из лесу дремучего выходила бурая медведиха с милыми детушками-медвежатами. Погулять, посмотреть, себя показать. Села медведиха под белую березою, стали медвежата промеж собой играть. По муравушке валятися, боротися, кувыркатися. Отколь не возьмись, мужик идет. Он во руках несет рогатину, а нож-то у него за поясом, а мешок-то у него за плечми. Как завидела медведиха мужика с рогатиной, заревела медведиха, стала кликать малых детушек, своих глупых медвежатушек. Ах вы, детушки-медвежатушки, перестаньте играть, валяйтеся, боротися, кувыркайтеся. Уж как знать, на нас мужик идет, становитесь, хранитесь за меня. Уж как я вас мужику не выдам, а сама мужику брюхо выем. Стихотворение «Если жизнь тебя обманет». Если жизнь тебя обманет, не печалься, не сердись, в день уныния смирись, день веселья, верь, настанет, сердце в будущем живет, настоящее уныло, все мгновенно, все пройдет, что пройдет, то будет мило. Отрывок из повести Пушкина «Капитанская дочка». Расскажу тебе сказку, которую в ребячестве мне рассказывала старая калмычка. Однажды орел спрашивал у ворона: «Скажи, ворон-птица, отчего ты живешь на белом свете 300 лет, а я всего-навсего только 33 года?» «Оттого, батюшка, — отвечал ему ворон, — что ты пьешь живую кровь, а я питаюсь мертвечиной». Орел подумал: «Давай попробуем и мы питаться так же».
Хорошо. Полетели орел да ворон. Вот завидели палую лошадь. Спустились и сели. Ворон стал клевать да похваливать. Орел клюнул раз, клюнул другой, махнул крылом и сказал ворону: «Нет, брат ворон, чем 300 лет питаться падалью, лучше раз напиться живой кровью, а там, что Бог даст». У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над дубитом. И днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песни заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках, стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там о заре прихлынут волны. На брег песчаный и пустой 30 витязей прекрасных, чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках пред народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царь явно тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабой Ягой идет, придет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый. Свои мне сказки говорил. Я вас любил, любовь еще может быть. В душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно. То робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренне, так нежно, как дай вам Бог, любимый, быть другим. На берегу пустынных волн стоял он дум великих полн и вдаль глядел. Пред ним широко река неслася. Бедный челн по ней стремился одиноко. По мшистым топким берегам чернели избы здесь и там, приют убогого чухонца, и лес неведомый лучам в тумане спрятанного солнца кругом шумел. Будем шведу, здесь будет город заложен назло надменному соседу. Природой здесь нам суждено в Европу прорубить окно. Ногою твердой стать при море, сюда по новым им волнам все флаги будут гости к нам, и запируем на просторе. Прошло 100 лет, и юный град полношных стран краса и дива, из тьмы лесов, из топи блат вознесся пышно, горделиво, где прежде финский рыболов, печальный пасынок природы, один у низких берегов бросал неведомые воды, свой ветхий невод ныне там, по оживленным берегам громады стройные теснятся, дворцов и башен, корабли толпой со всех концов земли богатым пристаням стремятся. Гранит оделась Нева, мосты повисли над водами, темно-зелеными садами ее покрылись острова, адмиралтейская игла. И не пускает тьму ночную на золотые небеса, одна заря сменить другую спешит, дав ночи полчаса. Люблю зимы твоей жестокой, недвижный воздух и мороз, бег санок вдоль Невы широкой, девичьи лица ярче роз. И блеск, и шум, и говор балов, а в час пирушки холостой шипение пенистых бокалов и пунша пламень голубой. Люблю воинственную живость потешных марсовых полей, пехотных ратей и коней, их однообразную красивость. В их стройно-зыблемом строю лоскутясь их знамен победных, сияние шапок этих медных, насквозь простреленных в бою. Люблю военная столица, твоей твердыни дым и гром, когда полночная царица дарует сына царской дом. Или победу над врагом Россия снова торжествует, или, взломав свой синий лед, Нева к морям его несет, и, чуя вечные дни, ликует. Красуйся, град Петров, и стой неколебимо, как Россия, но умириться же с тобой и побежденная стихия, вражду и плен старинный свой, пусть волны финские забудут, и тщетной злобой не будут тревожить вечный сон Петра.